Всем привет! Сегодня попробую убрать скрип в ручке КПП, или еще как называют, кулиса. Итак, включаем передачу. Вот такой вот неприятный скрип. Это все началось после замены некоторых деталей кулисы. Скорее всего, там недостаточно смазки. Разбираем, смазываем, собираем обратно. Поехали. Для начала пытаемся разобрать салон. В данном случае у нас машина Kia Spectra. Снимаем подлокотник, он не штатный, снимается легко. Здесь резиновый коврик, здесь 2 болта на 12. Дальше здесь заглушка, здесь под крестовую отвертку. Дальше по бокам и под крестовую отвертку. С другой стороны аналогично. Как снять вот эту штуку с ручки КПП? Берем и ее прям хорошенечко так крутим. По поводу пыльника ручника, здесь возможно либо на клипсах, на защелках, либо на саморезах иногда бывает. Больше крепежных деталей в этой машине нету. Если у вас другая машина, то возможно еще рядом с сиденьями бывает вот здесь вот, либо с этой стороны винтики. Открутил все саморезы. Теперь поднимаю консоль вверх. Так, тут еще надо снять, скорее всего, ящик. Потому что тут мешается, не дает выйти чехольчик. Сейчас посмотрим. И тут, скорее всего, саморез. Так. Теперь аккуратно поднимаем ручник и поднимаем полностью консоль. Наблюдаем, что у нас смазка есть, но все равно скрипит. Значит, недостаточно, либо не так. Что-то у нас хомут. Видимо, это с чехла. Надо снять эту пружину. Отвертка помощнее. Поддел отверткой пружинку. Наблюдаем, что у нас вот эта вот пластиковая проставка свежая, прям очень свежая, даже не потрепанная. А скрип происходит не здесь. Скрипит не ремкомплект кулисы. Скрипит не сам рычаг КПП, где я думал он будет вот двигаться. Вот есть шар, и вот через эти белые терапластовые кольца он крутится. И поэтому, скорее всего, в основном причина бывает здесь. Либо они изношены, либо там нету смазки, либо рвется пыльник и вымывается все оттуда. Проблема, скорее всего, у нас кроется чуть ниже. Перебрался под низ машины. Вижу здесь новые пластиковые втулки. И вот, по идее, скрипят они. Тут скрипеть больше уже нечему. Сейчас я откручиваю этот болт. Скорее всего, тут на 10. Итак, открутил болт. Болт, кстати, был не закисшим. Это показывает то, что его недавно откручивали. Соответственно, здесь втулки все сухие. Поэтому тут все скрипело. Теперь берем смазку. Желательно такую, которая долго не вымывается. Почистил болт от ржавчины. Теперь смазываю его. И прогоняю немного вот так вот по втулке. Смазал, засунул болт. Закручиваем гайку. И перебираемся уже наверх. Собрал все на место. Проверяем.
Ничего не скрипит, работает тихо. Здесь еще все смазал. Немножечко пояснений. Если вы хотите поменять полностью весь ремкомплект, там пыльники и тому подобное, то этот болт снизу, который я откручивал, откручиваем и вытягиваем всю эту ручку КПП наверх. Тогда у вас все выйдет, и вы можете полностью поменять весь ремкомплект на месте. Теперь собираю все обратно. Всем спасибо, пока.